Это Саватари. Мы встретились с бензопилой на 3-м этаже Нерима Нишидай. Требуется подкрепление. Сэр, нам стрелять? Цельтесь в руки или в сердце. Бля! И правда больно! Пиздец, как я порезался! Эй, ублюдок! Тот пидорок твой дружок, верно? Что с того? Если двинешься хоть на миллиметр, лицо твоего дружка превратится в месиво! Ага, правильно, что встаешь на колени! Чё? Исчез? Я займусь им, найди машину. Шевелись! Хотя все друзья бензопилы уже должны были подохнуть. Даже охотники на демонов – простые люди. Пули их легко прикончат. Мы уже почти приехали на станцию. Идите в другой вагон и смешайтесь с толпой. Чё за... Мы получили вещь, что 4 токийских подразделения попали в засаду. При них было огнестрельное оружие. Что? Неужели Макима умерла? Значит, мы ждали тут напрасно? Курос, Тенда. Мы попали под обстрел на Шинкансене. Там остались тела. Пусть их уберут. Обед отменяется. В Токио тоже стреляли. Мисс Макима, ваша одежда в крови. В вас попали? Я не ранена. Это кровь. Не моя. Следует ли нам отправляться в Токио сейчас, чтобы оказать помощь? Сомневаюсь, что мы успели бы вовремя. Даже если бы ушли прямо сейчас. Скорее всего, цель врагов Дэнди. Мы разберемся с этим немедленно. Курос. Позаимствуй Министерство юстиции около 30 осужденных, отбывающих пожизненное заключение. Тенда. Арендуй ближайшее святилище, расположенное на максимально возможной высоте. И еще. Пожалуйста, принесите мне сменную одежду. Зачем нам тоже завязывать глаза? Макима напрямую подчиняется главному секретарю кабинета министров. Рядовые охотники на демонов не уполномочены знать, с какими демонами у нее контракты. Скажи Шузо Мишима. Шуза Мишима. А ты скажи Такаши Иноуэ. Такаши Иноуэ? Вы можете снять повязки. Тут я сделала все, что могла сделать. Я возвращаюсь в Токио. Блядь, тяжелый! Быстрее! Ты же знаешь, я какое-то время не смогу сражаться. Тяжеленный! Эй, помоги мне! Ага, иду. Хватай за ноги! И где же я должен хвататься? Заебал, хватай уже где-нибудь! Эй! Я просто...
Что за херня происходит? Не еби мозги, придурок, хватай уже! Эй, тут что-то не так! Чё, бля? О чем ты говоришь? Что? Чё за хуйня? Команда Е! Пусть команда Си подтвердит смерть Макимы! Это команда Е. Повторяю, это команда Е. Мы не... Это сука! Эй, кто-нибудь, помогите мне! Это закончилось? Вот чёрт, они не смогли убить Макиму! Это же вы устроили бойню в городе? Змея! Хвост! Что за херня? Сдохнешь внутри фургона! Извини, что я хотела убить тебя раньше. Извини, что я хотела убить тебя. Я не могу. Я будто под кайфом. Он спас меня. Ради меня он... Я больше не смогу. Я с ума сойду тут. Когда встречу мисс Химена, я точно скажу ей, что увольняюсь. Мадока, я рада, что ты жив. Сколько живых осталось в специальных подразделениях? Специальное подразделение с 1 по 4 попали под обстрел одновременно. Почти все погибли. Стрельба была умышленно предназначена для специальных подразделений. Скорее всего, в этом замешан демон огнестрела. У меня есть послание от начальства. Из-за нехватки персонала специальное подразделение с 1 по 3 будут объединены с 4 подразделением. С этого момента они передают под ваше командование 4-й специальный отдел. Это тоже вам. Что это? Моя отставка. Ты увольняешься? 4-й отдел стал. Это то же самое, что уходить или умереть. Ясненько. У меня есть последний вопрос. Вы знали, что это произойдет? Я не имею права обсуждать внутренние дела общественной безопасности с гражданскими лицами. Спасибо за службу, Мадока. Я передам это начальству. Мисс Макима, вы же знаете, что мы приехали не для того, чтобы вступать в 4-й отдел, верно? Мы тут только ради тренировок, вы помните? Через неделю мы уже должны уезжать в Киото. Жалко. В Токио так много отличных ресторанов.